Ремонт стиральных машин, холодильника, Воронеж. Сегодня в ремонте у нас такая машиночка Samsung старенькая, ну, еще, наверное, корейской сборки. Получается, какая беда, в общем, подтекает, так понял, мне сказали, что клапан. В общем, договорились мы на замену клапана. Замена клапана, получается, не оригинал, аналог, обходится людям 2800 с работы, с установкой, с выездом. Вот. Сейчас заменим, все будет работать хорошо.